Ці вишукані прекрасні картини роботи рук майстра Тетяни Гаркавенко саме вона сьогодні і познайомить шляхетних дівчаток із дивовижним світом вишивки. В Руси были обряды и обычаи. Так вот, я с маленьким обычаем, с таким небольшим, вас сейчас познакомлю. Когда девочка достигала 7-8-летнего возраста, она должна была научиться вышивать. И вот мама э, старательно трудилась над тем, чтобы дочку научить вышивать. Вот как только исполнилось 7-8 лет, они начинали трудиться. И э, до достижения 15-16-летнего возраста девочка должна была вышить себе приданное. То есть она должна была вышить всю праздничную одежду, всю будничную одежду, много скатертей, очень много полотенец, очень много рушников. Вы можете меня спросить, зачем так много полотенец и рушников, да? Девочка вышивала очень много полотенец для того, чтобы, когда она будет выходить замуж, эти полотенца она должна была подарить семье будущего жениха и всех его приближенных родственников, самым близким. Вы можете себе представить, какое количество полотенец она должна была вышить? Еще есть такой обычай, когда брали эту невесту в жены, да, в семья жениха приезжала к невесте, и невеста должна была сделать своеобразную выставку всех своих вышивок, вышитых работ. И вот по этой уже выставке родня жениха судила, хороша ли невеста, хорошо ли она вышила приданное свое. По этим качествам они судили о невесте, как о том, трудолюбивая ли она, либо ленивая. Если у нее мало полотенец, скатерти и рушников, значит, она ленивая. Значит, этой невесте родня отказывала. Уженился на мне. Самый лучший молодец на свете. Девушка должна вышивать свой рушник с такой теплотой и вкладывать всю-всю-всю свою душу с таким желанием, чтобы их жизнь, будущая и дальнейшая, была длинной, яркой, хорошей и прекрасной, чтобы у них было хорошее поколение. Мне больше всего с вышивания запомнилось, что когда девушкам в стародавние времена отставало 6-7 лет, они вышивали очень много фартухов. Но в плохую погоду они никогда не вышивали фартухи, и до заката они вышивали, а после нет. И на свадьбу и они все эти фартухи шили на свадьбу, чтобы потом оценивали и родители жениха, будут они брать или не будут в жены. Я приготовила вам каждому ткань для вышивки. Вот эта ткань называется конва. Я приготовила иголочку. Да, иголочка здесь, она не острая. Острой иглой не вышивают по конве. Она немножко затупленная, у нее край. Но я вам скажу, вот у меня такой есть обычай. Вот я вам сейчас подарю это, да, вот раздам. Постарайтесь сохранить эту иголку себе. Это было увлекательно интересно. Она подарила очень прикольную иголочку. Она вообще серебряная, а ушко у нее золотое. Когда вышиваешь, иголка не колючая, если уколешься, это не беда большая. Все работы вышиты одной иглой. Все мои работы, да. У меня было такое, что у меня дети смотрели вышивку и уронили иглу, и я ее не могла найти. Да, для... я расстроилась, но мне детвора купила иглу, и с тех пор она у меня одна. Мне очень понравились картины, которые делал преподаватель. У нее там была одна картина, ну вроде простая, там мальчик был нарисован, мне она очень впечатлила. вижу, что у них глаза загорелись, они радостные. Ну, немножко нервничают, потому что у них не получается. Но у нас всегда, как и первый блинкомом, иногда первые крестики не совсем получаются. Но для этого нужно что? Трудолюбие, усидчивость, и все у них получится. Когда у меня не получалось, мне помогала учительница. Подумаешь, еще и вышивать могу, и на машинке тоже обряд что вышивать рушник после захода солнца нельзя было потому что нужно было нужно было вышивать чтобы было все хорошо в семье нужно было вышивать только в светлое время суток когда светило яркое солнышко даже знаете даже в непогоду они особо не вышивали потому что то что они вышивали эту всю энергетику они передавали этому полотну примерно вот этот квадрат, да, у нас, мы вводим иголку в этот квадрат, в левую часть квадратика. Потом, когда мы вытащим отсюда ниточку с иголочкой вот так, мы вставим иглу в этот квадратик, и у нас вот так ляжет ниточка. Правильно? Да. Потом с изнанки мы заводим опять в этот угол. Потом опять сюда. И так мы делаем столько раз, сколько нам требует наш узор. Потом мы возвращаем нить обратно. То есть мы проводим углу в это отверстие и опускаем нить сюда. И точно так делаем так. И получается наш крестик. Раньше я никогда не вышивала, но этот урок был мне очень интересен. каждая вышивка, она должна быть как с лица, так и с изнанки красиво. И я попыталась им сегодня показать и научить, как можно сделать вышивку без узелка. То есть это та техника, когда вышивается рушник, он вышивается без единого узелка. Хотя было очень сложно, но я справилась и сделала пару крестиков. Я бы хотела вышивать так, как наш преподаватель Татьяна. Когда я приеду домой, я буду продолжать вышивать и думаю, что не один день. у всех я практически вижу, что получилось. Конечно, ну, некоторым тяжело, но это все придется временем.